Так, Саша зовет. Неужели что-то увидел? А ну показывай, чему ты тут радуешься. Вот что я хотел. Вау! Вау! Видно? Какой хорошенький. Красиво растет он, да? Ну, то, что я хотел здесь походить белых. Ну. Я тебя поздравляю с первым грибочком. Улыбается, довольный. А ну ни хрена себе. Только зашли. И не червивый. Вообще.